Это очень важный тренинг. Первое то, что они как бы учатся навыками, которые важно для менеджера или и для лидера, потому что если вы как бы видите все они с, с регионов, где они командуют патрульной патрульной полицией, это раз. Это одна часть тренинга. Вторая часть тренинга уже будет для нашей рыцари чести. Вы, наверное, знаете, что у нас есть концепция, лично концепция нашей команды, где мы ищем молодых людей, те, которые уже работали как сотрудники милиции бывшие и уже перешли, аттестовывали, уже аттестуются как новые полицейские. И вот тоже они будут как новое поколение уже как бы национальной полиции Украины. Вы знаете, мы постепенно должны создавать новые лица уже, новую команду, новых лидеров, новое поколение для того, чтобы реально как бы перестраивать национальную полицию Украины на современные стандарты. А какие у нас будут стандарты? У нас будет только единственный один стандарт, чтобы мы сориентировались на сервис для людей, как бы, а как бы не на карательные функции, как которые как бы была у правоохранительных органов. Я еще хочу отметить, что я очень благодарна нашим канадским друзьям и миссии Евросоюза. Все, все эти тренинги будут оплачивать Финансовую помощь будут предоставлять вот наши канадские друзья, партнеры и миссия Евросоюза Это очень важно Потому что, если вы уже видели, там есть очень профессиональные тренера Полицейские, которые вот будут заниматься с нашими офицерами Это раз И я хочу подчеркнуть еще, что такой цикл тренингов не будет так бы, как что вот уже один тренинг и одноразовым мы закончили и все. Это будет постоянный цикл, где будут задействованы не только патрульные полицейские, как бы и комбаты, и комроты и так далее, но и как бы и наши рыцари части. Это будут тренинги для следователей, для, для всех, для всей нашей команды, которые, которые реально должны, чтобы построить новую, новое поколение национальной полиции Украины. У современного полицейского есть очень хорошие навыки ком коммуникации, потому что полицейский это первое лицо государства, это лицо, это человек, которого видит человек. Вот вы выходите на улицу, вы сразу как бы встречаетесь с полицейского, потому что реально даже даже если у вас нет проблем, понимаете, так что у полицейского вы должен быть очень хорошие навыки коммуникации, лидерство, потому что а что значит современная концепция лидерства? Это значит то, что если я лидер и если они будут лидерами новыми, то за ними, конечно, пойдут все офицеры, которые реально как бы работают не только в патрульной полиции, но и основной национальной полиции Украины. Так что лидерство, менеджмент, коммуникации. А как построить новую команду, потому что это тоже современная такая современная функция, тоже полиция, там полисинг, Давайте так скажем, что а, построить команду это не значит только там набрать несколько человек и с ними работать, да? Надо построить команду, которая будет работать. огромной команде Національної поліції України Цей курс вперше дійсно проводиться в Україні, і а, основна мета цього курсу надати а, керівному складу поліції а, інструменти для того, аби забезпечувати а, стратегічну роботу, планування і а, Підвищити кваліфікацію саме в цьому курс триватиме п'ять днів. Кожного дня день буде складатися з чотирьох модулів. Фактично, це різні модулі спрямовані на поглиблення і покращення їх навичок стратегічного планування. І фактично курс складається десь 20 на 80. 20 – це теоретична частина, 80 – це практична робота в групах, саме безпосередньо учасників над створенням протистратегічних планів. І а, взагалі вони будуть працювати над на отриманням практичних навичок стратегічного планування. А курс ну не можна сказати, що такий самий, але подібні курси організовувалися в таких країнах, як Афганістан, Косово, а, і, а, Східний Тимор. І а, в викладачі, які залучені до цього курсу. Є канадськими викладачами канадських коледжів і теж працювали в різноманітних країнах, таких як Гаїті і вище країни країни, і власне читали подібний курс. Не можна сказати, що він був ідентичний цьому, але дуже подібний. Um, as well with uh, with us today is um, is uh, the country of Ukraine for a number of years and, and specifically on this project. So David, it's, uh, important business. to, uh, to, listen to me. Uh, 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 let me tell you a little bit about what I do. Uh, as a company, has been here in Kiev. And it focuses on the provision of Canadian experts of, uh, in supporting the. the pre training so um, i encourage you to engage these people during your 99 probably before many of you were born i was on my first course with her in canada